отсканировать и перевести текст. Перевести текст в реальном времени, любые слова, добавить события в свой календарь. Все, что можно скопировать и перевести, он сможет. Даже сможет это воспроизвести. Также можно любой текст скопировать, перевести, либо просто скопировать и вставить в любой текстовый документ, в любом редакторе, который есть у вас на телефоне. Либо сохранить в заметках, либо же поставить все это воспроизведение как аудиосигнал, как звуковой вызов, как, допустим, сообщение для другого абонента. Также с легкостью может найти любой предмет, женскую сумочку, я не знаю, фломастер, карандаш, где можно купить, по какой цене. Напомнит, когда вы будете рядом с этим магазином, если у вас включена геолокация и подвязана к нему. Все, что вас вдохновляет в жизни, все он сможет найти и показать приблизительную стоимость того, сколько данная вещь стоит. Поможет также разобраться в меню, в ресторанах, в тех ресторанах, которые близко по геолокации находятся к вам, там, где вы можете свободно перекусить, отдохнуть. Все, что касается отдыха, еды, ресторанов, меню, что популярно, что не популярно, отзывы. Все это полностью можно посмотреть в Google Lens. Также с легкостью определяет растения, места, где вы находитесь, предметы живые, одушевленные, неодушевленные. Собаку, кошку сможет отличить, детскую площадку, дом, любое строение, архитектурное строение полностью расскажет, где, в каком году это было построено, при каких обстоятельствах был создан проект и все остальное. Есть также пошаговая помощь в выполнении домашних заданий. Застряли с проблемой и не можете решить какой-то пример? Элементарно. Берете, наводите на решение данной задачи, и он вам показывает, какой будет конечный результат, как правильно решать по математике, истории, химии, биологии, физике и многим другим предметам на разных языках. А также скачать это замечательное приложение можно как в Google Play, так и в Apple Store. Заходите, пишите Google Lens, качаете себе на телефон и наслаждаемся. Всем, кому было полезно данное видео, палец вверх. Подписываемся на канал. Всем пока.